Вот сегодня купил вентилятор напольный. А то в том году очень было тяжело без вентилятора. Сейчас буду его собирать. Не будем балдеть под вентилятор. Так, что у нас? Это у нас ножки. Это у нас ножки. Это у нас... Так, ладно, маленько ниже опустим, чтобы видно было не меня, как я собираю. Вот. Это. Закрывается это, скорее всего. Вентилятор. Это закрепители. Ножик, чтобы стояли. Так, это явно что. Открой, пожалуйста, я знаю, ты дома. Вот так. Подобный вентилятор был в Москве. Ну, хочу даже паспорт. Как собирать, да? Ну, такой же, только тот был подороже, это подешевле. Лишь бы работал. Остальное как-то разница какая цена. Лишь бы работал. Сейчас соберем. Не будем балдеть. Так, вот у нас лепездричество. Тогда будем с ног собирать. А что такой маленький, что ли? Меньше, да, по размерам с тем. Так, это вот походу между собой вот так. Нет, вот так. Угу. Вот так, да. А тут надо еще на разряды сходить. За отверткой. Сейчас схожу за отверткой. Потому что уже отвертка здесь. Так, какая она отвертка? Такая, сейчас принесу отвертку. Опа! Опа! Я знаю то, что ты ему жизнь испортил. Что благодаря тебе он стал овощем. И теперь не слышно, новый сезон. Я понимаю. Это сюда. Походу, да? Одевается. Не понял. А, это, короче, сюда вот делается. О. Так вот. Теперь. Все равно тут должен сверху одеваться. Чего он туда не пролазит тогда? Не понял. А, понял, так вот. Понял, так вот, да. Китайский грузит. Тут, конечно, был мощнее, чем этот дохлый какой-то. Поэтому дешевый, поэтому дохлый. Ладно, лишь бы работал.
Да. Сейчас сделаем и будем балдеть. А в следующем году надо будет покупать, ставить кондиционер. Тоже кого-то плохо. Пока на кондиционер средств нету, появится, купим. Пока вентилятором обойдемся. Вот ножки почти собрали. Это, наверное, вот сюда вот каждую одевать. А, вот так надо. Подожди, не так. Вроде так, как, подожди. Ага. Так что ли? О, так вот, да? Вот так, да. Да, конечно, все такое дохлое. Она дешевая, поэтому дохлая. Так. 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 И последняя. Вот. У нас собралась. Так, сейчас будем собирать эту хрень. Так, сначала, наверное, идет вот это, да? Так, это куда она девается? А, вот это, наверное, сюда. А, точно это надо делать еще. Наверное, сюда. Это сюда. Так. Так, вот это сюда. Это сюда. Ага. Это сюда должно быть. Прям что? Как она? Вроде правильно. Счастливый папочка, это ты. А здесь что? Это что, не рад, что мы закрываем? А здесь зачем? Крепится. Не понял. Вроде лишнего ничего нету. Ну давай. Так и должно быть, да, скажи. Мам, какое предложение? Как ты, какое предложение? Я люблю эту хрень. А, паспорт надо, да? Точно. Что-то не так я делаю. Вам память собрал, но что-то не так. Давайте попозже перезвоню, хорошо? Так, это ну что, правильно? Это. Нет, ну пусть он приезжает. Если ты не можешь поставить мужчину на них, то Все вроде верно. Так, это, да, это поставил. Это. 12, а что у нас это? порядочный мужчина женится. 12. Никакого продолжения не будет. Ты только потеряешь. Фиксирующая крышка. Правильно. Почему туда она не залазит?
Как она туда? Это сверху. Что я не понял. Да, я точно знаю, что... Это дохло, что-то не хватает, что ли? Вот и все. Что она не садится туда? Можно сделать весну. Сейчас нельзя. Может быть, и выкидываешь. Я не знаю, что это делать. Ты же не выгонишь на улицу женщину, которая носит ребенка. Странно, блин. А, нет, не так, все правильно. Это потом. Вообще верно. А почему она? Все вроде правильно. Почему не садится она? Я не могу. Я боюсь. В смысле? Меня оборот, меня убьют. А что, тебя жить негде? Слушай, Почему не садится-то это? можешь помочь? Мне делать надо. Странно, странно. Вроде собирал. Как было. А что она? Почему не до конца тогда? Че такое? А где там, скажешь? Все верно, но почему она не садится-то? Сейчас все, что ли? Нет, все. Что-то я не понял. Ну, подожди, может это что? Он эту штучку брал. Нет, это она, фиксация. Я не понял нифига. Это закрывается. А почему это не садится? А во-вторых, мне кажется, нужно определить, или ты забыл. Чье мое? Есть номер. Завтра с утра говорит. Почему она не садится-то? Я обещаю хранить в тайне, что дала тебе ключ. Отлично. Если скажешь... Так, ну вроде все поставил. Теперь надо эту штучку. После нашего развода с Вадимом резко. Просто могу... Да что ты, блин. Ты считаешь, что она... Не знаю, про наши отношения? Догадываться, знать, это все-таки разные вещи. Зачем ты портишься? Зачем ты... Так должна быть открыться здесь. Хорошо, я поняла. Тут тоже. А ты должна одеться. Да, блин. Вот, так. Должна быть. Так. Так. Так, о. Оделась. Оделась. Так, и вот это должна быть вот. Сашка на дежурстве. Опять немножко не так. Да, блин. Видимо, то ли сжала их что. То ли что-то не так. Сейчас достанем. Это что Давай такое? поставим. Привет. Это кресло. А где это? Дойди. Еще что ли должно быть? Больше вроде нет запчастей. Еще что-то там должно быть. Просто я хотела сделать приятно. Странно. Могу я тут Шурупиков больше нет. А эти вот на шурупики должны быть. Куда они делись? Вот они должны быть здесь, да, вот так вот. Куда они улетели?
что ничего больше. Странно. Ну ладно. Потом еще что. Шурупики поставим. Так что зажали шурупики. Так что пойдет пока так. Так, теперь идет сюда. О, сейчас мы поднимем теперь. Так вот видно был вентилятор. Вот. А шурупиков нет. Те, которые должны за крышку шурупики держать, их нету. Не нашел я их в комплекте. Будем пробовать вентилятор сейчас. Опа! Будем пробовать вентилятор. Так. Испытание вентилятора. Так, первое. О. Вертится. Вторая скорость. И третья. О. Работает. Классно. Ну, это потом мы найдем винтики. Должно быть в комплекте, но в комплекте я не вижу. Вот, наконец-то будем теперь балдеть и спать под вентилятор. Классно. Теперь уже не будет так душно и жарко. Вот, сейчас установим мы его красиво, правильно. Повернем вот сюда. Вот так вот. Надо его все опустить. Опустить с помощью вот этой штучки, да? Надо развернуть его. О. Вот так вот. Он крутится, можно сделать так, чтобы он не крутился. Я в одну сторону крутил. Не там вниз. Остановить его. Чтобы не крутился. А вот это вот. Все. О, отлично. Отлично. Ну это потом сделаем, потому что для красоты, ну чтобы закрыть вот этот, вот так вот. Но почему-то этих нету шурупиков, саморезов, чтобы это. Ну вот и все. Что-то доброе дело сделать, теперь можно спокойно спать, чтобы, говорится, жара не мешала. Сейчас немножко опустить надо было пониже. Так, о, класс. Вот и все. Собрали вентилятор, слава богу. Будем теперь балдеть. Вот пока-пока. Всем девчонкам воздушный поцелуй. Мужикам без крама не давайтесь. Иваныч, видите, хоть что-то, чего хватает мозгов собрать. Пока-пока. Лишь едва рассветом небо тронет, распахнула Волга берега, льется солнце на твои просторы. С добрым утром, Родина моя.
На земле мне нет роднее края, и куда б ни бросила судьба, ни на что тебя не променяю. В моем сердце только ты одна. Россия, твое имя шепчут волны. Россия, вечно юная заря. Россия, колокольчик перезвонный. Всей душой люблю тебя. Россия, над тобой пусть светит солнце. Россия, за тебя всегда молюсь. Россия, в моем сердце отзовется. Бог храни свет.